Я звук Позурак Тарас, я субіна компанії Fi. Ну, я би хотів наголосити, що наш бізнес є мабуть, будь інтернаціональний. Я би хотів підзначення цього познайомити вас з людиною, якою я тут познайомився перший раз. Бізнався, будь ласка. Меня зовут Ірина Шалішинко-пляс. Всім привіт! Я приїхала з Швейцарії сюди. Скажи, пожалуйста, э, сколько ты зрелся в бизнесе нашем? И наши зритые потребности бизнесе? Ну, если ты в Швейцарии, я знаю, там нормальный рывень життя. Там нормальный рывень життя. Но все равно имея, у меня свой традиционный бизнес, но этого не хватает для того, чтобы реализовать все свои желания и потребности. Не хватает времени просто. Даже если есть финансы, но времени нет. В принципе, финансы тогда особо я не помогут. А скажи, пожалуйста, вот так, чтобы, ну, чтобы мы разобрались сейчас нас, чтобы mm -hmm. разобрали на треке мяса, сколько ты людей на круток сюда вешаешь? Ну, mm -hmm. Так, ну, чтобы народ понимал, как -то... Ну, в общем, самый такой дешевый э, билет был 500 долларов, но ну, так как я немножко затянула за, с покупкой, он оказался, обошелся мне в 700 долларов. Mm -hmm. Ясно. Ну, давай, ну, ты взагалі в Швейцарии, О, ты занимаешься? Ефтом? Да. И вот ты, например, в нашим продуктом. Ты занимаешься какие там результаты по экономии, власти? Конечно. Расскажи нам. У нас две машины. Одна машина здесь известная на Украине Рено Сендера. Экономия 10-13 процентов. Вторая машина антиквариатная, раритетная. Это Rolls-Royce 78 года рождения, выпуска. Около 300 лошадиных сил, в общем, куча разных нюансов не буду сейчас перечислять. Мы начали пользоваться этим продуктом, но так как первый бак выкатали на промывке, второй бак мы уже залили. Да, продукт наш. Вот пошла, пошел перерасход маленький. Это совершенно нормально. Мы отнеслись к этому нормально и заправили второй бак. Но дело, мы постараемся выкатать побыстрее перед зимой, потому что эти машины не используют, когда ну не катаются на таких машинах, когда плохая погода или нелетная погода. Ну то в принципе ей косых. Конечно, если бы, например, ну, Зараз э экономия есть в, на одной машине. Если есть экономия на одной машине, на этой машине будет в любом случае экономия. Просто у нас зараз йде підбор э, дозіровки, тому пішов перший Но Це нормально, ми снизили дозировку, выкатываем бак, смотримо, які результати. Ну взагалі давис. Вот. Я вже ще щоб прокоментувала, власне, вот, ну, наскільки я знаю, що багато людей, навіть моїх знайомих, вони бояться заливати, кажуть, от, от, ми не хочемо нічого здавати, нічого не хочемо пробувати, ми чули, що якась це. Ну, прокоментуй, що ти можеш про це сказати. взагалі? Ну, ми залю... хорошо, в рено. если для кого, ну, для кого не секрет, и не для кого не секрет, и все знают, сколько стоит Рено, да? Э, ну и примерно Рено есть у многих людей. Rolls-Royce есть не у многих людей. И поэтому представляете себе, сколько может эта машина стоить. И был бы этот человек нормальным, если бы он какую-то гадость заливал бы в свой автомобиль. Ну просто ремонт был бы... Мы бы не позволили себе этот ремонт. Вот. Тому е, хочу вам сказати, вирішувати вам, чи користуватися, чи не користуватися, чи вірити мені, чи не вірити. Ну от, е, Я би сказав, думаю, що все і так зрозуміло. От, е, якщо захочете поцікавитися, а що це за продукт, а, що, а чим ми займаємося, що за бізнес, е, то силочка на відео буде або тут, або тут. Все, всім дякую за увагу.